что реально ситуация очень странная, да, то, что делим там дом временный сразу с каким-то человеком. Но у кого есть какие-то здесь догадки, напишите в комментариях, что это такое. Так, что дальше-то? Что за мужчина вообще это? И что, ну, у нас расклад, какое потрясающее счастье на вашем пороге. Слушайте, ну вы вообще как бы этого уже в принципе не ждете. В принципе, это, знаете, такое, что как-то здесь могут быть девочки одинокие, которые очень долго, да, пытались отношения построить, семью завести, да, замуж выйти, у которых были, может быть, эти отношения, но все заканчивались, все не то. И уже здесь, знаете, сейчас может какое-то чуть-чуть состояние быть, да, там нацеленность на вот эту полноту, как я говорю, на изобилие, да, там, но состояние может быть здесь чуть-чуть уже не то, что недоверие, а как-то такое ощущение, что, ну, все, это просто все.